Нам 10 років Кламна агенція ML Union підготувала 10 подарунків всім своїм клієнтам. Приєднуйся до святкування і обирай свій подарунок на сайті mlunion.com.ua. Серйозно Сіменян шкалу вранья придумала. О чом врать можна? Можна ліж. АСВО. СВО. Соловйов знову цілий список мисс стирає, традиційно там волає. Лукашенко вже страждає. Його футболісти жирні. Гурульов через матюк вимагає нового кіна. Кадиров вновь нічим не брезгует і да в Дагестані виноват Лондон. А Шольца удаліли. Івом на російським. этот бред реально в їх реальності происходит. Ну що, давайте розбиратися. Мене звуть Олена Центила. Погнали. Ви будете шоковані, але вони шоковані, що нравиться, не нравиться, кінець їм наближається. Більше того, дехто з них почав про це ротом говорити. Вот наша проблема состоит в тому, що э, в інформаційному пространстві. у нас полный автобус ада, мрака и кошмара. И на этом автобусе ада, мрака и кошмара привезли Бухова генерала. Бухова настолько, что он через матюк в прямом эфире головного телека их страны вымоги до министра культуры весовая Но они говорят, что на новых территориях много не доходит. Не везде работает телевидение. И, конечно, без полноты информации, но все-таки прекрасно понимаю, что 30 лет были под властью всей этой фашистско-нацистской сволочи. Наверное, к этому надо обратить внимание. Но самое главное, на что обращает внимание. Ты говоришь, товарищ командующий, ну у нас же в подразделениях воюет и отец и сын. Ну, есть же такое, есть. Ну, снимите вы вторую серию отец-солдат. Ну, сделайте, ради Бога, это. Но у нас девчонки, к сожалению, вытаскивают гибну. Ну, сделайте вторую серию азори здесь тихие. Ну, мы же, мужики, героизм проявляют, да сделайте, они сражались за родину. Ну, сегодня Коран Георгий здесь, я понимаю, это ему не в упрек. какая-то термідажа жесточайшая программа програма нашого міністерства культури, должна пойти на всі кіностудії, да не тільки везде, хто може це зробити, треба зробити шахназаров, колись режисер. А тепер методичко а заразом директор Мосфильма, проковтнув языка. язика. Нічого не гугукнув. Зате гугукнув гукнув інший методичко читатель. Ну как гугукнув Сербия ні то что больше не друг, вот это вот все. выпала из персонажа в таком виде. Вообще никакого интереса Сербия не представляет. То, что Сербия повела себя как последняя конченная шлюха, мне кажется, тут даже спорить не о чем. Им а, нужны были 800 миллионов евро? Серьезно? Мы в итоге снаряды у корейцев покупали. А Они не могли эти снаряды продать э, нам? Могли. Отвечаю: могли. Просто не захотели. Ответ: что не могли, потому что э, сложности с транзитом, санкции. Да кого колебут ваши проблемы? Товарищи сербы. Вы заработали 800 миллионов евро на русской крови, как обычно, как это делали наши так называемые союзники, братья и все остальные бесконечное количество лет. Я как только слышу разговоры про то, что мы должны там кому-то помочь, мы должны, значит, забыть об обидах, потому что мы, мы же империя. Слушайте, империя. Это те, кому платят, а не те, кто как лохи позорные платят сами тем, кто их продает, предает раз за разом. Вот что такое империя. Вы прослушали мастер-класс сразу по этике и эстетике пропагандистских высказываний в прямых и кривых эфирах, дипломатической риторике и великой русской, ну той, что они почему-то по привычке странной какой-то культурой звать, продолжают. Окремий мій персональний інтерес, а як Сербія реагує? Знаєте, то допишіть, пліс. Вони ж продовжують накопичувати бали в рубриці фігура речі. Ні, ну просто ви мене просіть, будь ласка. Шмара это оскорбление кого. Тобто нам шмары не нужны. Я можу, я наверное, не владію русским языком. Я, я просто хочу зрозуміти. А чим страшно слово «шмара»? Це він про диктора, якого відсторонили від роботи за подібне звертання в ефірі. Але Соловйов далі пішов, скільки разів це слово повторив. Ну, а потім буде далі завивати про велика культурія. Еще один віліка культурний. Щоби показати, що у нього осталось що показати, ну порох в проховницях, ягоди в ягодицях, он за руль садиться. Лукашенко підсижуває. Точнее так. маленький гигант большого спорта, он же Лука Ус, сам возьму и вот припрусь, приперся на чемпионат Европы по футболу. Ну, в мечтах своих, конечно, приперся. В мечтах, але подглядая и заздрить. И ничего удивительного, смотрю чемпионат Европы. Все мы могли бы делать, если бы физически были готовы? Но мы физически не готовы. Посмотри, испанцы э, играют. Худеньке, потягнуте, акуратненьке. Дієта чи голодний рік чекає на білоруських футболістів? Ну, а як хотіли? Якщо з Московією, худніть. США і що толком не заявілі про пакет, новий пакет допомоги, не оголосили, а вони вже заголосили. Точніше, продовжують голосити. Удівіл тут Соловйов, узрів в корінь, корінь всіх зол і бєд заодно. Они четко и ясно планируют переход конфликта в новую стадию. Вот заметьте, да, вот мы поговорили, возвращается Владимир Владимирович, а что произошло вчера? А вчера полетели американские ракеты куда? В сторону Курской атомной электростанции. Ну, по крайней мере, об этом говорит траектория там ПВО отработала. Так это от того, что возвращался. Вы же его не выпускаете никуда из подземелья-то, но пока до вас не дошло все равно виновата Америка. Конечно, это все Байден. Но их Америку надо как-то наказать, чтобы они запомнили на всю жизнь. Телевизор-то вообще-то смотрите хоть? Конечно. Я и Соловьева смотрю ночью. В час до полвторого, в два ложусь. Они порошок в пробирке разводят и всем мозги пудрят. Всем мозги заморочили, уже всем странам. Ужас, дикие мальчики, кошмар. Все мы так беспокоимся из-за этой Америки. Это невыносимый. невыносимый ужас это члены секты граждане СССР, которые заморили голодом ребенка, потому что им показалось, что она одержима дьяволом. Вы считаете себя виновной? Я не считаю себя виновной. А кто виноват? Что случилось с ребенком? В нее какие-то нечистые силы вселились. По нашей информации в материалах дела есть жуткое видео, снятое на телефон Олега Голдина. В темной комнате, уставленной свечами и специфической атрибутикой, взрослые издеваются над плачущей абсолютно голой девочкой. Невыносимый ужас. Это вагнеровец, который избил в Якутии беременную женщину. Ребенка она потеряла. Тот, кто избил в СИЗО, ну а точнее на войну. Невиносимий ужас це герой СВО, якого судили шість разів. І він зґвалтував і вбив 12-річну дівчинку. Мені кажеться, ані сталі штота подозрівають, але подозрівають не значить прозрівати. Їхня там Останніна вирішила захистити суспільство від цих людей, а їй порадили клюв схлопнути. Ну бо яка країна, такі і х герої. Щоб було менше геморроев, героев почали губити, ну тобто неправильно лічити. В Туве выдали книгу, но количество погибших тувинцев там с какого-то перепугу вместо около 600 почти 600 или более превратилось в сотню, ну и достаточно. Не всех почестей достойны, но ну, читай пельмени и кирпичей на всех не хватит. Ви думали, що вони Америку відгавкали Адзуські, вот посла позвали Дімарш объявили, ответными мірами пригрозили. Ясно только на які вопросы ответы. від ракети. Тут їм приветы. Вони вже українські. Ну це раз. А по-друге, як там вони писали два роки тому, мають виключену гуманітарну місію. Ну пам'ятаєш, те вже це утром сьогодні. Началась масова ракетна атака армії Росії на енергосистему України грудень 2022 тисячі Это гуманитарная ракетная атака. Это ракеты добра. Хм. Так вы это, метатели добра и ракет добра. Вы вот этот пластырь отлепите, ну и приклеите себе ну, на нужное место. Ну или на причинное. Какое для вас важнее? Это не просто, извините, резиновая попа. На самом деле уже даже скучновато смотреть, как они-то веловато артикулируют то, чего раньше боялись. А с чем уже и посвыкались. П Принятие того, что прилетать, будет больше ярче и мощнее. Киев требует снять оставшиеся еще ограничения на использование западного вооружения. Якобы сейчас ракетами атакам разрешено им бить лишь на удаление 100 километров. Они хотят делать так, чтобы удары наносились в любую точку, куда они могут дотянуться. В Вашингтон как бы, по информации газет западных, сопротивляется, но здесь, конечно, лишь вопрос времени, когда эти ограничения, если они вообще существуют, будут сняты. И это время пошло, точнее, и так. Час уже тик-так-тик-так, тик добегая в аккурат, тай-так, абы курант бэмкнув и в Ну Но не марнуш Василько Жилянку в дефиладе в Москве про парад на площади Красной пишет. Скоро. покаже набор страданий, стенаний, завываний. По поводу, точнее, без того, что совершенно случайно не случилось и ни капли не беспокоит никого в Крыму. Ну, к примеру. Ну уж раз приехали, сюда, будем отдыхать, будем ходить. Надеемся на лучшее. Думаем, что ничего плохого с нами не произойдет. Всегда так когда это где-то с кем-то, но не с тобой. В Крыму сейчас замечательная погода, солнечно, очень тепло и большое количество людей, конечно, здесь отдыхало. Да ну прям расскажите, а лучше, лучше покажите пляжи, ну, к примеру, в Коктебеле. И вот она вся набережная Коктебеля прямо сейчас. Смотрите, все, что от нее осталось. Обалдеть. Вот это да. Сезона просто нет в Коктебеле, вот просто нет, вообще никак. Никаких, никто. Людей нет, Сезону нет. Все закрите, заколочено. Все ви врете. То все злі язики і наклепники. Сезон є і ще який, ви просто заздрите і його не бачите. А він є уявний сезон, невідомо де. У підвалинах з запаленої пропагандистської фантазії. А у нас, як починається курортний сезон, так у них там, вибачте, в одному місці свербіть починає. Да так, що прямо от і запускають все, що у них є. А потім починають розказувати страшні історії. Ой, всі з Криму убіжалі. Ой, в Крим ніхто не приїхав, так не приїхали, і всі обіжали. Тут краще розкажуть ті, хто втік і не приїхав. Ну і хто навіки вічні, там у навколо кримських водах плаває. Раптом що чорноморський флот балалаєчників зменшився на третину. Тут дякуємо армії, і аби третина перетворилась на половину, потрібні магори, дрони qr код і реквізити. От, а що говорить, палає небо краю так то нічого такого, звична ж справа. Ні, хіба Україна не так живе? Харків, Одеса, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя. А, -а, а погано чути? Ну тепер ще й добре чути і краще видно буде. Нічого не сталося в Криму. Настільки запалює їхні пащики, що погрожують навіть Путіну не приховано. Росія прекрасно понимает, хто стоїть за варварской ракетной атакой на Севастополь. Ну хто? Ну, з нами діла хто? Путін і маленькі путіньониші. А ще й соловйониші. Вони раз по раз вилазять з великого Соловйова і щось там попискують. О цього разу нібито нічого нового, але вкрай важливий для міжнародних судів. Чергова порція погроз. Я б стер з лиця землі. Одесу, Николаев, Харьков и Киев. Я дал бы три дня жителям, чтобы покинуть эти города. Три дня. После чего нанес удары. Потому что именно с Одессы Николаева наносятся удары по Крыму. Именно из Харькова используют как базу наносятся удары по Белгороду. И именно Киев является тем центром, где принимаются все решения. Ой, все? А вот это Одесса-матушка, Киев, Харьков, русский город. Это все теперь кому? М? Пропала? Одесса, возвращайся домой. Мы заждались Одессу в Российской Федерации. Даже в силу истории этого города. Того, какие там люди живут, на каком языке говорят, это наш российский русский город. Киев русский город, и оттуда исходит угроза существованию Российской Федерации. Интернациональная угроза. Потому що хоть Київ і російський по своїм корням город, але да? всі російські да? города і ні поразу, але річ другому брать як маскавіцька рускагородія закончилась. Стерти ну зараз вам, жителі цих самих міст та інших українських теж напишуть, що і де ви можете собі розтерти. Коментарі відкриті. Спасибі, що ви там щирі для нас, це направду важливо. Вони теж. и алкогенератор планов военных и других откровений «Откровение некуда» выкладывает план «Стереть с лица». По списку ссылается на документы. Гага, -га, вы ж правда записываете? Они готовят применение авиации, они стараются выбить нашу систему противовоздушной обороны. Это вызов, вызов довольно-таки серьезный. И, наверное, реакция должна быть адекватной. Только не надо сразу долбить Одессу Николаевки, надо противника громить последовательно Так написано в руководящих документах. Сначала что-то одно стереть с лица земли, потом браться за другое, не ломая голову, честно говоря, по этому вопросу. Причем, откровенно, у нас есть чем это делать. Мы знаем, как это делать. У нас есть эффективность, оружие для этого. И, наверное, этого не надо бояться. Когда говорят, нас там провоцируют на то, нас провоцируют на это. Надо, наверное, не заморачиваться, и тогда в этом вопросе будет все нормально, откровенно. Надо двоенному дать волю, пускай руки развяжутся и пойдут вперед. Соромно испытаю, а с какого перепуга у них там руки связаны? Ну и чем? Кружевными бантиками или резиночками тоненькими? М? Для купюр. Харьков это связанные руки. Одесса, что с руками-то, Покровск, руки не повыкручивала, ну, так скоро. Серйозно? Що у них там з чим связано? Ну хотілося б, чтобы мозг желательно головной з апаратом речовим. Завжди ж треба перевіряти, чи є зв'язок, чи працює він, чи ок. От Семаньян не перевірила, хотіла сказати, що погано брехати, але сама заплуталась, кому можна, а кому ні. Вийшла жаба на коні. Коротше, врать можна всем, всегда, кроме як когда а їх войне. Сейчас тоже, чтобы не стали писать и говорить, что вранью в принципе никто больше не может, там дети не могут обманывать родителей, родители не могут сказать э, друг другу что-то такое не совсем правду. Мы, конечно, не об этом говорим. Мы говорим о серьезных вещах. Да? Мы говорим о вранье, в среде отвечающей за проведение СВО, среди людей, принимающих решения и имеющих обязанность докладывать. Потому что как происходит сейчас, подчиненный врет своему начальнику отдела, начальник отдела врет начальнику департамента, начальник департамента врет там директору дирекции, директор дирекции врет руководителю предприятия, руководитель предприятия врет министру, министр э, вводит в заблуждение президента. И вот так не может работать. Кто не может так работать, а не работать так он может, а работать но не так? Я правильно понимаю, что сейчас через межгубную щель пропагандистки С передают сверхсекретное послание. Путин не может работать. Ну і тут же пів достали пістолетики, а з ними автоматики, і в Дагестані щось то возбудилось, причому дважди за неділю. Так що у них случилось? Короткий переказ з кількома важливими акцентами. Дагестан в двох містах: Махачкалі і Дербенті, в Махачкалі двічі, але не підтверджено, озброєні люди нападають на синагоги, церкви і пост ДПС. І тут цікавий момент. Саме перед цим по их ТВ показали супервидомчую антитеррористическую нараду. В телевизоре сказали, что они готовы предупредить и отразить. Определить факторы, которые препятствуют устранению недостатков, обеспечения антитеррористической защищенности соответствующей категории объектов и территорий. Совместно выработать необходимые меры по задействованию всех имеющихся возможностей субъектов профилактики. Для білопловного приведення стану захищеності розсматривають категорії об'єктів і територій в соответствиї ну так от не предупреділи і не отразили, і даже не обезвредили. завпала. Давайте розбиратися, бо точно впало. Забрало, коли не те, що планували, випланувалось. Відтак хто нападав? Як мінімум троє. где там воды называют, нападавшие или участвовавшие в терактах дети или родственники представители местной власти. Аделия и Осман Амаровы – дети главы Сирго-Калинского района Дагестана. Али Закаргалиев был председателем Совета отделения Справедливой России в том же самом районе. Ну, вот, все трое убиты, а сайта партии на секундочку стерты все порочащие буквы. Отца из партии исключили, все остальное вытерли, потерли. Не, ну а теперь что? А теперь что? Спящих будут искать Ячеїк спящих. А тут, от самое интересненькое. спал-спал і проснувся, как в спящій ячейки след. Угадайте, какой? Правильно, український. Депутат Госдуми генерал-майор поліції Абдулах Хім Гаджиїв, вважає, що напади в Дагестані пов'язані зі спецслужбами України і стран НАТО. Хм, І він там такий не один. Какие были заявления? Я на это обратил внимание. Нужна деколонизация России. Учитывая, что в России нет никаких колоний, под их пониманием деколонизация это разрушение нашего государства. Конечно. Разрушение нашего государства, в том числе и попытка посеять межнациональную, межконфессиональную рознь. Вот посмотрите, террористическая атака в Дагестане. А ведь на протяжении всего времени, с момента начала специальной военной операции, Дагестан был выбран такой точкой. Помните, началось СВО, какая информационная атака была против жителей Дагестана, расшатать там ситуацию. Не получилось. Дальше ситуация с аэропортом. Тоже за этим стояли спецслужбы из Запада, очевидно, и украинские спецслужбы. Тоже не удалось. И вчерашняя трагическая э, террористическая атака, православных храм, синагога. Не все так однозначно. Осознанием дела заявляет Дырявый Рогозин. А вин точно дырявым местом чуя, бо те, что на плечах, давно не працюе. Если мы каждый теракт, говорит. Замешанный на национальной и религиозной нетерпимости, ненависти и русофобии будем списывать на происки Украины и НАТО, то этот розовый туман приведет нас к большим проблемам. В чужом глазу соринку видим, в своем бревна не разглядим. А пора бы. Опа, не Европа, не Европа виновата, что Россия, ну такая Россия, вы в курсе, национальная и религийная нетерпимость в Лаптистане, та немыслима. Нужно обеспечить интересы и безопасность государства и общества. Сберечь, сохранить межэтническое и межрелигиозное согласие, нашу культурную, языковую самобытность. Все то, что является силой России. И дабы подтвердить слова бункерного в подмосковье, вот такой вот пример религиозной, национальной и всякой другой супертолерантности. У нас так не ходит. У нас так приходят, вы детей пугаете. Так с телевизоры террористы ходят. А вы детей пугаете. У меня ребенок испугался. Не надо у нас так ходить. Это нас, здесь мы живем. Вообще-то террористы, особенно русские, они в другой одежде ходят. Ну вот Путин, например, или хоровод его. Кстати, вы знаете, что Путин сказал о теракте в Дагестане? У нас есть эксклюзивный комментарий. Приготовьтесь. <плес> Тим часом бабки Путіна дали відсіч шольцу. Щоправда, той самий Шольц дупляне робить ху із бабки і за що його відшмагали А виявляється, вина шольца у пиві баварському. Запад, ти хотів лишити нас свого баварського пива Получилося хорошо, ми тепер п'ємо своє. обширонское, безалкогольное, светлое, которое изготавливается на Кубани и пьет вся Россия из нашего теперь баварского солода. Вот так. Ну, а когда хочется что-то живое, берем живое пиво Хулиган. Замечательное. Того же производителя. Исключительное. Только смотрите, не хулиганки. Положи. Спокойно хорошо горят под вот, Абширонское. Да, это верно. Вкусное пиво. Вкусное. Очень. Светлое. Все услышали? Все, Шольц, твоя песенка спета. У нас есть свое светлое, безалкогольное, обширонское, из баварского солода. Тут можна було б сказати, що о той настій їм в голови вдарив, але вони себе вдаряють значно крутіше. Рекордний об'єм Алкашки випили за останні 9 років. На кожного старше 15 літ по 8 літрів чистого спірта. Конець. А ми тут про піва в голову ударили. Ну і так, на секундочку, кожна п'ята смерть в Лаптістані пов'язана з Алкашкою. Серйозно.